Вот такой у нас сегодня большой костер Литы. Мы жжем все плохое, сжигаем все ненужное, все отпавшее, весь мусор, все страдания. Пусть они преобразуются в хорошие, пусть энергия, потраченная на боль, страдания, одиночество, тревогу и тоску, преобразуется в позитивную энергию и останется в моем пространстве для любви, для здоровья, для успеха во всем. Я благодарю духов этого места. Я благодарю предков, помощников, небесных покровителей и наставников за все, что они делают и уже сделали, и еще будут делать для меня. Благодарю вас.